Девушка, а почему вы с лопатой в лесу одна? Если вы до сих пор не знаете, что у меня в кровати есть мужчина, то я вам сейчас его покажу. А резко-то у нас где, интересно? Да художник бы его знал. Слушайте, ребят, интернет-проект – это все-таки тяжело. Я видите что? Видите, что я пью? Стаканами. Здорово, фанаты! Сегодняшняя серия о новом клипе, о новой песне и вообще обо всем. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, слушайте наши песни на iTunes. Кстати, теперь мы совершенно официально присутствуем на всех платформах. Ищите там Адский цирк, iTunes, Google, YouTube Music, даже в ВК и в Одноклассниках вы можете послушать наши замечательные песни. А мы за это получим деньги. Чем больше вы их слушаете, тем больше денег мы получаем. Так что давайте расчехляйте наушнички и вперед. Хей! Мы снимаем новый клип. Будет весело. Все зальем кровищей нафиг, как обычно. Блин, я так в рэперу пойду. Вот мы уже практически тем же составом пилим снимать новый клип. Сейчас еще двоих возьмем, режиссера и третью актрису, которая к нам в клип попала через постель режиссера. Второго, да. Я попрошу. Или я чего-то не знаю. Не, все так. А кто первый? Кто первый? Я. Тёма второй. Они женаты 10 лет. Вот именно поэтому нам сказали заехать и подождать. Потому что Альбина приехала только что, интересно. Узнаем, приехала ли она от визажиста или нет. Подкрадемся. Она не видит тебя. От визажиста? Нет, сама намалевалась. Она не снимает. Снимает. Что там? Да фигня, тональник. Камеры, батарейки. Неплохо. Девушка, а почему вы с лопатой в лесу одна? А они потом, как только я вот так подниму, девочки, ваша задача, Альбина и Алена, встать на те пики звезды, да. Помощник режиссера нашел карандашик, отметил. Отлично. Так, следующий кадр. Все готовы? На счет 3. Пишем. 1, 2, 3, пошли. Идем! Стопы! Подожди. А резко-то у нас где, интересно? Да художник бы его знал. Ну, в метре есть, по-моему. Сейчас, подожди, хотя здесь на бесконечности стоит. А сколько диафрагма? А я откуда знаю, 2,8, наверное. Понимай. Не переборщил. Я там есть в кадре? Да. Ну еще раз. Говно. Стой, Тём! Перешел маленько. Солнышко. Хороший. Похож на скоробей, скажи. Сука, ты видел это? Нет. Даже крови еще немножко осталось. Терминатор ходит. Тёма ходит. Как те съемки? Специфично. Он все еще кровищу разброс. Может, машину помыть? Попробуй, отбоится, Херня какая-то. Смотрите, вы думаете, это труп, а там нет ничего. Не, ну он назад. Еще назад. Вот.
О. Кончик у него. Теперь его надо чуть-чуть вперед потащить, да? Короче, если кому-то надо блатное место, где можно по-быстренькому провести черный ритуал уже с почти готовой пентаграммой, пишите в личку за 300 рублей. Тёма вам расскажет. Вообще беспалево выглядит, да? Вот все красное вокруг. Все кровище залито. Чистый такой кружочек. Очередная планерка адского цирка. Вадик голенький заклеил камеру. Саня голенький заклеил камеру. Я один не стесняюсь, короче. Ладно, не буду это записывать. Вадик говорит, что он просто за пивком сходил, и у него жопа голенькая, и он решил, что не будет показывать ее нам. Хотя мы сейчас будем обсуждать какую песню? Гомосячью. Вот так. Это он мою любимую стоп-кран так называет. Хитяра будет. Охрененный. Оля, дерни мой стоп-кран, или там, да, Маша, дерни мой стоп-кран. Я тогда смогу нормально сыграть, потому что иначе у меня нехорошие мысли возникают. А ты что, женщин детками не называешь? Да я называю, но у меня устойчивая ассоциация из-за того, что я знаю, о чем песня. Не думай об У этом. меня медиаторы валятся из рук сразу. Надеюсь, не на штаны. Стоп-кран подергать. Я, кстати, проколбасил 2 медиатора, самых любимых. Может, из-за этого работа слегка встала. Теперь вы понимаете, почему адский цирк выпускает так мало песен. У нас дохренища песен, но, блядь, то медиатор потеряем, то струна лопнет. Если вы до сих пор не знаете, что у меня в кровати есть мужчина, то я вам сейчас его покажу. Это Вадик. Вот он. Вот так вот с Вадимом в одной кроватке я и лежу, и пишем самые замечательные песенки. Ну, тут кроме Вадима еще девочка. Фендер это мальчик, да? Только не дергай мой стоп-кран. У нас тут тройничок. Я, Вадик и Фендер Стратокастер. У нас еще, подожди, у нас еще тут стена недопонимания. И еще недопонимание. Мы не можем понять, кто из нас тут это не вдупляет. Ладно, продолжаем. Нет, кто не вдупляет, можем понять. Мы не можем понять, как это решить. Трагедия. Просто мы песню гомосячую пишем, и я пытаюсь настроиться на нужную волну. Вот. И самое, что страшно, я сегодня посмотрел твою инстаграмму про радугу. Вот. Это прекрасно. Хорошо, я поржал. И сраная радуга, короче, делает из людей пидорасов, потому что она радуга. Гомосячие капли на гомосячие листочки, дождик этот гомосячий, все вообще. Но это надо смотреть. Как его звать? Соболев? Соболев. Кто Илья Соболев. не подписан в инстаграме на Илью Соболева, подпишитесь, это смешно. Слушайте, ребят, интернет-проект — это все-таки тяжело, когда ты пишешь гитары в одном месте, придумываешь гитары в одном месте, пишешь гитары в другом месте, потом пытаешься объяснить, ты такой херакс, и ни в нотах, ни в размерах, и тот, кто записывает, ни в нотах, ни в размерах, все очень сложно. То есть мы вот сейчас вот над этим вот бились очень долго. Ну, надеюсь, получилось. И следующую песню я содрал с... Кого? С пещеры Горного Короля. Там, конечно, будет не один в один, и вы, скорее всего, ее не узнаете, но это весело. Вообще, воровать надо у кого? У Моцарта, у Баха. Вот таких вот ребят, которые играть умели, и рокеры их не слушают, и ты такой, хоть что делаешь, и все равно нормально. А когда ты воруешь у Джудас Приста, у Iron Maiden, у Рамштайна, ну сразу ж палевно. Поэтому мы так делать не будем. Сегодня, наконец-то, я дописал, придумал куплет песни про Катюшеньку. Посмотрите, как она сразу напряглась. Катюшенька, ну ты же слышала уже эту песню, тебе она понравилась? Очень.
Правда? Катюше песня очень понравилась. Почему я так спокойно об этом говорю? Вы все равно фиг когда догадаетесь, что это за песня, и когда она выйдет, тоже неизвестно. Но сейчас мы сделаем еще пару песенок, может 3, может 5, и выйдет. С учетом того, что у нас все песни про секс, догадаться, какая из них про конкретную женщину, практически нереально. Вообще, про что еще писать? Про что еще песни писать? Про любовь, но это то же самое. А нет. Но это вам к психологу. Наши страшные обсуждения продолжаются и ВКонтакте. Сейчас я вам просто покажу последнюю фразу Вадика. Ну а что я сделаю? Короче, пишу гитары, это... Я на грани нервного срыва. Я видите? Видите что? Видите, что я пью? Стаканами, видите эту гитару? А он мне вот уже я то не так, это не так. Все ему перепиши. Не так, не то, я не так придумал. Да я... Эти гитары все. Бас и вообще и скрипт. Вообще все струны, чтоб я не видел их больше никогда. Есть скорая психиатрическая? Дайте номер. Я сейчас вызову. Ну все, вы прикоснулись к нашей гениальной группе. Почувствовали себя избранными. Теперь ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. И до скорых встреч.